Так, сегодня 28 июня. Сдаем две печки. Одна такая печка с лежаночкой простенькая, чтобы можно было что-то положить, посушить. Чисто теплушечка такая, тепловой щит. Вот такой выступ, чтобы можно было что-то поставить, посушить. Ну, собственно говоря, две прочистных. Раз, два. И задвижки. Одна здесь, одна там. Так, топка и поддувало. Ну, простая печь. И одна двухсторонняя. Вот такая у нас печка. С одной стороны это кухонный вариант, где у нас присутствуют две задвижки летнего зимнего ухода. Одна общая, прочистная, топка, поддувало и двухкомфорочная камера. В дальнейшем сюда поставится заслонка, чтобы можно было что-то выпекать. С обратной стороны, передайте привет. С обратной стороны у нас вот такой каминчик. То есть она уже там протопилась. Один галечек остался. Ну, это первая топка. Вот, 4 прочистных. Хорошая полка, на которой можно будет ставить тоже вазы там или что-то сушиться, валенки. Гарантийная табличка. Вот. Заказывайте. Всего вам доброго. Мой мастер печь.